Жил на свете пастушок Лассе. Отец у него помер, и остался он один с мачехой. Мачеха была женщина злая, морила пасынка голодом, одевала в лохмотья, а иной раз случалось, что и била она мальчонку. Худо жилось бедняге Лассе. День-деньской бродил он со стадом в лесу, а придет домой, сунет ему мачеха с бранью ломоть хлеба и гонит прочь в сарай. А как-то утром она и хлеба ему не дала, и пришлось Лассе, не евши в лес, со стадом идти. Вот бредет он по лесу и горько плачет. Вдруг видит, на зеленом пригорке на солнце блестит что-то. Подошел Лассе поближе, глядит, под деревом пара хрустальных башмачков стоит, каждый с наперсток величиной. Обрадовался мальчонка, позабыл про голод и про мачеху злую, и весь день этими башмачками любовался. И как подошел вечер, и солнце за лесом село, созвал Лассе своих коров и коз и отправился домой. Идет он по проселочной дороге, а навстречу ему мальчик попадается, маленький-прималенький, ростом с былинку. «Вечер добрый», — говорит мальчик. «И тебе добрый вечер», — отвечает Лассе. «Не попадались ли тебе мои хрустальные башмачки, что я нынче поутру на зеленом пригорке обронил?» «Попадались», — отвечает Лассе. «Только я хотел их мачехе отнести. Авось она тогда бранить меня перестанет и поесть чего-нибудь даст». Стал тут мальчик его упрашивать: «Отдай мне мои башмачки. Может, когда-нибудь и я тебе службу сослужу». Сжалился Лассе над мальчиком и отдал ему хрустальные башмачки. Обрадовался малыш, кивнул Лассе приветливо и убежал. А Лассе дальше со своим стадом пошел. Домой явился он уже затемно, и мачеха на него с бранью накинулась от того, что он так замешкался в лесу. Сунула ему мачеха котел с остатками каши и велела поскорее есть, да на сеновал убираться. А утром, едва расцвело, слышит Лассе, будет его мачеха: «Вставай, байбак ленивый! Уже белый день на дворе. Время скотину выгонять». Вскочил мальчик с соломенной постели, съел ломоть хлеба и погнал стадо в лес. Только к полудню он опять проголодался, и тут еще жара его так донимать стала, что мочи нет. Идет он по лесу и плачет. Вдруг видит, на зеленом пригорке малюсенькая красная шапочка лежит. Величиной шапочка с горошину, и красивая такая, с кисточкой и золотыми колокольчиками по краям. Обрадовался Лассе и про все свое горе позабыл, и про мачеху злую, и про жару. Весь день он с этой шапочкой играл, а к вечеру, когда солнце за лесом село, созвал он стадо и побрел потихоньку домой. Вот идет он проселочной дорогой, а навстречу ему девочка попадается, маленькая-прималенькая, ростом не больше, чем стебелек цветка. «Вечер добрый», — говорит девочка. «И тебе добрый вечер», — отвечает Лассе. «Не нашел ли ты моей шапочки, что я нынче поутру на зеленом пригорке обронила?» «Нашел», — отвечает Лассе. «Только я собирался ее своей злой мачехе отдать. Авось она тогда бранить меня перестанет и накормит получше». Стала тут девочка его упрашивать: «Отдай мне мою красную шапочку. Может, когда-нибудь
и я тебе службу сослужу». Пожалел Лассе малышку и отдал ей шапочку. Обрадовалась девочка, присела в поклоне, улыбнулась Лассе и убежала. А Лассе дальше со своим стадом пошел. До дому добрался он уже совсем затемно. Мачеха давно его дожидалась и накинулась на пасынка с бранью. «И где тебя только носит? Что ж мне, по твоей милости, в полночь коров доить? Съешь вон остатки каши в котле, да ступай на сеновал, чтоб глаза мои тебя не глядели». Ничего не ответил Лассе мачехе на ее злые речи. Выскреб с дна котла кашу засохшую, съел ее, запил родниковой водой, да и отправился на сеновал спать. А утром опять слышит Лассе мачехин крик: «Вставай, байбак ленивый, уже белый день на дворе, пора скотину в лес выгонять». Вскочил мальчик со своей соломенной постели, умылся и попросил у мачехи ломоть хлеба. «Какого еще хлеба?» — закричала мачеха. «Не будет тебе нынче ничего, бездельник ты этакий». Так и пошел Лассе голодный в лес. Идет по лесу и горько плачет. Вдруг видит, на зеленом пригорке блестит что-то в траве. Подошел он поближе и поднял с земли малюсенький серебряный колокольчик. Обрадовался Лассе, глаза вытер и стал с этим колокольчиком играть. Так весь день и прошел незаметно. А к вечеру зазвонил Лассе в колокольчик, и мигом все коровы да козы на этот звон сбежались. Погнал он стадо по проселочной дороге. Вдруг видит, навстречу ему маленький старичок идет, ростом не больше былинки. Борода у старичка до пояса, на голове колпачок красный с кисточкой, на ногах башмачки софьяновые. «Добрый вечер», — говорит старичок. «И тебе добрый вечер», — отвечает Лассе. «Не нашел ли ты колокольчика, что я поутру на пригорке обронил?» «Нашел», — отвечает Лассе. «Только этот колокольчик я тебе не отдам. Я уже несколько раз какому-то мальчику хрустальные башмачки вернул, а девочке красную шапочку с золотыми колокольчиками. А этот колокольчик мне самому нужен. На его звон коровы и козы мигом сбегаются». Стал старичок Лассе упрашивать: «Отдай мне колокольчик, без него вся моя власть пропадает. Сам я король эльфов, а эти мальчик и девочка мои дети. И не думай, что мы про тебя забыли. Мы, эльфы, всегда добром за добро платим, и тебе когда-нибудь службу сослужим. А колокольчик я тебе другой подарю, да еще в придачу исполню 3 твоих желания». Подумав, Лассе согласился. Отдал он колокольчик и говорит: «Вот, возьми, да не теряй его больше. И детям своим, сыну и дочке накажи, чтобы получше берегли хрустальные башмачки и красную шапочку. А желания мои такие: хочу я быстро вырасти, стать королем, хочу владеть королевским дворцом и хочу получить в жены самую красивую принцессу на свете». «Желания твои немалые, — отвечает король эльфов, — но коль я уже обещал тебе, то слово свое сдержу. Нынче ночью, когда мачеха твоя уснет, выберись потихоньку из дома, доступай прямо на север, покуда до королевского дворца не дойдешь. Вот тебе дудочка из слоновой кости. Попадешь в беду, подуй в дудочку.
и эльфы к тебе на помощь придут. А когда крайняя нужда будет, переломи дудочку пополам. Уж тут я сам к тебе явлюсь». С этими словами простился король эльфов с пареньком и пропал с глаз долой. А Лассе со своим стадом дальше побрел. Воротился Лассе домой поздним вечером, и мачеха его вместо ужина тумаками отпотчевала. «Ничего», — подумал Лассе, — «теперь уж мне недолго терпеть», и отправился на сеновал спать. А в полночь выбрался он потихоньку из сарая и пошел на север. Шел он без устали по лесам, пригоркам и долинам. Дважды восходило и заходило солнце, а Лассе все шел и шел. На третий день к вечеру вырос перед Лассе королевский дворец, да такой красивый и богатый, какого он и в жизни не видывал. Зашел Лассе на королевскую кухню и спросил, не надобны ли им тут работники. «А что ты умеешь делать?» — спросил его главный повар. «Умею я коз да коров пасти», — отвечает Лассе. «Пастух нам не нужен», — говорит повар. «Только, если хоть одна корова или коза у тебя в лесу заблудится, пеняй тогда на себя». «Будь спокоен», — отвечает Лассе, — «такого лиха со мной вовек не случалось». Так и нанялся Лассе пастухом в королевском поместье. Каждое утро гнал он коров, коз да овец в ближайший лес и пас их там до заката солнца. И никогда ни одна скотина у него из стада не пропадала. Вот однажды выгоняет Лассе скот из хлева и видит, идет к нему какая-то девочка златокудрая в богатом платье, а на руках у нее маленькая белая овечка. Протягивает девочка овечку Лассе и говорит: «Слыхала я, что пастуха лучше тебя во всем королевстве нет. Возьми мою овечку, паси ее да приглядывай за ней хорошенько». А эта девочка была сама королевская дочь. С той поры стала принцесса каждое утро в лес ходить, свою любимую овечку навещать. Была принцесса девочкой доброй, приветливой, и скоро они с пастушком Лассе крепко подружились. Прошло время, вырос из пастушка ладный и высокий молодец, а маленькая принцесса тоже выросла. И такой пригожей стала, что слава про нее по всему свету пошла. Но все так же, как в детстве, ходила она в лес свою овечку навещать. Только однажды пошла принцесса в лес и по дороге пропала. Пошел слух в народе, что похитил принцессу злой великан и увез в свой замок на далекий остров. Сильно горевали люди по доброй и красивой принцессе, а больше всех король с королевой по дочери убивались. И повелел король возвестить по всем странам и королевствам: кто его дочь из неволи вызволит, получит ее в жены, да еще и королевство в придачу. Стекались в замок принцы и рыцари со всех краев. Надевали они доспехи кованые, брали мечи, копья, садились на коней и отправлялись принцессу искать. Одни ни с чем возвращались, а иные вовсе пропадали, и никому из них удачи не было. А пастух Лассе меж тем все пасет свое стадо в лесу. Только не идет у него из головы красавица-принцесса. День и ночь он о ней печалится и горюет. Вот однажды уснул Лассе в тени под деревом, и приснился ему король эльфов.
будто стоит он у его изголовья и шепчет: «Ступай на север, там найдешь принцессу». Пробудился Лассе и пошел примехонько к королю. Стража его в королевские покои не пускает. Вышел к нему главный повар и говорит: «Тебе чего тут надо? Ежели ты награды за свою верную службу просить хочешь, то мы и сами это уладим. Короля беспокоить нечего». «Нет», — отвечает Лассе, — «разговор у меня с королем не о том пойдет». Привели Лассе к королю, а он и говорит ему: «Служил я вашему величеству верой и правдой много лет. Дозвольте мне теперь отправиться принцессу искать». Рассердился король. Ишь, что задумал. «Стало быть, ты простой пастух, хочешь-то сделать, что принцам и рыцарям не по плечу». А Лассе в ответ: «Либо принцессу найду, либо жизни лишусь». Вспомнил тут король, что в народе говорят: «На теле смяга, а в душе отвага», и сменил гнев на милость. И пошел Лассе на север, как король эльфов ему веет. По горам карабкался, через кустарник колючий продрался, так долго шел, что чуть на край света не забрался. Вдруг открылось перед ним море, а посреди моря остров лежит, а на острове замок стоит. А около замка в башне красавица сидит и платком ему машет. И понял Лассе, что перед ним замок великана, а в башне в заточении томится принцесса. Ходит он по берегу моря, а как с острова перебраться, ума не приложит. И вдруг вспомнил он про костяную дудочку, что король эльфов ему тогда подарил. Подудел он в дудочку и слышит голосок тоненький у себя за спиной. «Вечер добрый, и тебе добрый вечер», — ответил Лассе. Обернулся он и видит, стоит перед ним мальчик, ростом с былинку, тот самый, что когда-то хрустальные башмачки на пригорке обронил. «Что тебе надо?» — малыш-эльф его спрашивает. «На тот остров перебраться», — отвечает Лассе. «Садись-ка ко мне на спину», — молвил мальчик. Сел Лассе к нему на спину, а эльф ястребом обернулся, взмыл в небо и мигом его на остров перенес. Пришел Лассе в замок великана и попросился там работником. «А что ты делать умеешь?» — спрашивает его главный повар. «Умею овец и коров пасти», — отвечает Лассе. «Пастух великану нужен», — говорит главный, — «только что служба-то у нас нелегкая. И ежели хоть одна корова либо овца из стада пропадет, великан тебя немедля жизни лишит. Уж сколько у нас пастухов перебывало, ни один не уцелел. Ну что, согласен?» «Согласен», — отвечает Лассе. На другое утро погнал Лассе стадо в лес, а когда проходил мимо башни, подошла принцесса к окну, платком помахала и песню запела. «Пастух ты мой верный, нынче в ночь из ливня спаси королевскую дочь. В награду ее ты получишь в жены, а вместе с нею престол и корону». Прислушался Лассе и понял, что принцесса ему знак подает, и что нынче ночью он за ней прийти должен. Целый день пас он стадо в лесу, а к вечеру пригнал его на скотный двор. А там уж сам великан его дожидается.
«Ты не как мой новый пастух, — говорит великан, — сейчас я стадо сочту, и коли хоть одной скотины не досчитаюсь, не жить тебе на свете». Пересчитал стадо великан и увидел, что ни одна корова и ни одна овца не пропала. Обрадовался великан и говорит: «Хороший ты пастух, будешь мне служить до конца дней своих». Пошел Лассе в свою каморку и стал темноты дожидаться. А как наступила ночь, и все в замке крепким сном уснули, подкрался он потихоньку к башне, где принцесса томилась, и запел еле слышно. На острове темная ночь опустилась. Месяц и звезды за тучами скрылись. Стою я и жду под окошком твоим. Скорее спускайся, и мы убежим. Высунулась тогда принцесса из окна башни и шепчет: «Не могу я спуститься, меня великан золотыми цепями к стене приковал». «Что делать?» — думает Лассе. И тут он про свою костяную дудочку вспомнил. Вынул ее, подудел, и слышит вдруг за спиной голосок тоненький-тоненький: «Вечер добрый». «И тебе добрый вечер», — говорит Лассе. Обернулся он и видит. Стоит перед ним та самая девочка, что когда-то красную шапочку на пригорке обронила. «Что надо тебе?» — спрашивает девочка. «Увези меня и принцессу отсюда», — попросил Лассе. «Иди за мной», — сказала малышка. Поднялись они в башню, кованая дверь сама собой открылась, а потом подошла малышка к принцессе. Дотронулась до золотых цепей, и они разом на куски развалились. Привела их девочка на берег моря, прыгнула в воду, обернулась щукой и кричит: «Садитесь ко мне на спину! Только, чтобы не случилось, пускай принцесса не пугается, не то беда будет». Сели Лассе с королевской дочерью на спину щуки и поплыли по морю. А великан меж тем пробудился, выглянул в окно и увидел далеко в море пастуха с принцессой. Обернулся он орлом и полетел в погоню за ними. Заметила щука орла и глубоко в воду нырнула. А принцесса испугалась и громко закричала со страха. И от этого колдовство эльфов свою силу потеряло. Схватил орел когтями беглецов и утащил обратно в свой замок. Пастуха он в глубокое подземелье кинул, а принцессу опять в башню заточил и наказал еще пуще сторожить ее, глаз с нее не спускать. Вот сидит Лассе в подземелье и горюет от того, что и принцессу не спас, и себя навеки погубил. Только вдруг вспомнил он, как король эльфов ему говорил: «Когда крайняя нужда будет, переломи дудочку пополам, и я сам к тебе явлюсь». Взял пастух дудочку, переломил пополам, и вдруг слышит у себя за спиной голос: «Вечер добрый». «И тебе добрый вечер», — отвечает Лассе. Обернулся он и видит. Стоит перед ним сам король эльфов. Борода у него до пояса, на голове колпачок с кисточкой, на ногах башмачки софьяновые. «Ты зачем меня звал?» — спрашивает король эльфов. «Помоги мне принцессу спасти и домой к отцу отвезти». «Иди за мной», — говорит старичок. И привел он Лассе в оружейную залу.
А там на стенах доспехи рыцарские висят, копья, мечи, топоры, щиты. Иные, как золото, горят, а иные сталью отливают. Развел король эльфов огонь в очаге и говорит пастуху: «Раздевайся». Разделся Лассе, а король эльфов его старую одежду сжег и велел ему в рыцарские доспехи облачиться. Оделся Лассе в железо с головы до ног, взял в руки копье и меч, а старичок говорит: «Теперь тебя никому не одолеть, потому что доспехи твои никакая сталь не берет, а меч твой без промаха разит». Поблагодарил Лассе короля эльфов за помощь, простился с ним и в свое подземелье воротился. А злой великан меж тем к свадьбе с принцессой готовится. Принцессу в богатые уборы наряжают, золотой венец на голову надевают, пальцы рубинами да изумрудами унизывают, а на шею украшения вешают. Только принцесса тому не рада, плачет, убивается, так что смотреть на нее жалко. Вот собрались гости, и приказал великан привести из подземелья пастуха, чтобы казнить его тут же, у всех на глазах. Вошли слуги в темницу и видят, вместо пастуха стоит перед ним рыцарь в золоченых доспехах и грозно мечом размахивает. Испугались слуги и разбежались кто куда. А рыцарь выскочил из темницы, вбежал в залу, где собрались гости, подошел к великану и говорит: «Вызываю тебя на честный бой. Кто одолеет, тому и невеста достанется». Испугался великан, стал к двери пятиться, а Лассе поднял свой меч, блеснуло острие, точно молния, и голова великана с плеч покатилась. Гости все в страхе разбежались, а рыцарь взял за руку принцессу и повел ее к морю. Сели они на корабль великана и приплыли к королю и королеве, родителям принцессы. То-то радости было. Женился Лассе на принцессе, а потом и сам королем стал. Жили они в счастье и довольстве много-много лет. А колокольчик и сломанную костяную дудочку всегда при себе хранил и детям своим наказывал беречь.